Сейчас мы будем проводить аускультацию легких. Попросили пациента снять верхнюю одежду, расположить руки вдоль туловища и начинаем аускультацию. Ставим напротив и ставим стетоскоп над ключичную ямку справа. И прослушиваем как минимум одну фазу дыхания. Дыши носом, открой рот. Левую часть. Прослушали. Далее. Первое межреберье. Второе межреберье. Третье. Далее просим поднять руки на затылочную область и прослушиваем средние подмышечные линии. Спускаемся к пятому межреберью, к четвертому, то есть, и к пятому. Повернем спиной. Руки сзади положим на затылок. Прослушиваем лопатки. Правую и левую. Так, повернись еще раз. Руки на затылок. Сань, опусти. Также прослушиваем линию, ямку Лоренгейма. Все, теперь повернись и скрести руки на плечах. Прослушиваем лопаточную линию чуть дальше от позвоночного столба, ближе к лопаткам. Сверху, чуть ниже. Даем заключение. Дыхание визикулярное, патологических шумов не обнаружено.